экспертизы, как вы, да, да, вы да, да. Да. уже был да, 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 да. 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 Был Вы были У меня связи вопрос святитель. Вы получали, господин Кравченко, вы получали заключение от господина... Ну, заключение о том, что зрение... Большой, от, то есть то заключение, о котором вы ответили, что... Ну, получали ли Теперь, если надо, то, что надо быть, не а почему вы в ходе допроса сказали, что вы его не читали? я думаю, я запомнился а было это или нет, я сейчас не помню но в заключении вы знакомились с ним? да <къех> то есть вы знакомы с да, ним? да вы знаете о том, что я прошу тогда вам еще задать вопрос а здесь, здесь, в связи с вашими Если <къех> нет, еще полный значит, если вы знакомились то вы знакомы с тем, что эти эксперты дали выводы о невозможности на представленных исходных данных определить время осветления и время адаптации. Значит, вы знали об этом. И все-таки определили сами время адаптации. Да. Yeah. Сами определили. Okay. Yeah. Без экспертов. Да. Okay. Yeah. Прошу занести этот вопрос. В медицинской терминологии есть слово только осветление и Слепота не Может, и частичная слепота. Можете здесь присутствовать, чтобы У нас есть уже система изучения в этом А там протокол разрешения один. Скажите, пожалуйста, передавали ли вы экспертам Салкану Кравченко протокол ознакомления меня с назначением автосудебного фактического экспертиза 12 августа 2009 года? Вы, наверное, прекрасно помните, да, когда мы проводили вот это, проверяли система тормозных тормозных систем на ваших Мы подъехали в возле по улице Советского. Правда, это все Эксперты были, еще два человека с нами были. Теперь я вас там же ознакомлю. с данным постановлением, правильно? Да, на какой какой-то данные автомашины и своей автомашины положили Их полигон, и не на сцене. Последующие. Мы же там стояли, все мечтали. Давайте я вам хочу да. mm -hmm. Нет, ну 10, пойду. Раз ты Я